Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях», проект «Мой доктор». С вами Иван Луцкан, главный врач Якутской республиканской офтальмологической клинической больницы. Гинекология – очень деликатная отрасль медицины. Если раньше женское здоровье и вовсе обсуждалось чуть ли не шепотом, сейчас, благо, о нем говорят все больше. 2024 год в России был объявлен годом семьи, в Якутии годом детства. В том числе поэтому большое внимание уделялось вопросам сохранения женского и детского здоровья. О том, какие задачи стоят перед врачами, каких успехов удалось добиться в части сохранения здоровья женщин, мы поговорим сегодня с заместителем министра здравоохранения Якутии Татьяной Павловой. Добрый вечер, наверное. Добрый вечер. Наверное, тот вопрос, который волнует многих женщин, как часто надо посещать гинеколога и от какого возраста это зависит? Гинеколога нужно посещать как минимум 1 раз в год, если даже ничего не беспокоит женщину. Но вообще гинеколог, репродуктивный возраст начинается с 18 лет, но у нас еще есть понятие как детская гинекология. И проводятся профилактические мероприятия и у девочек, и у подростков, девушек. Ежегодные тоже профилактические мероприятия, выявляются заболевания и проводится соответствующее лечение. А у взрослых женщин, это женщины репродуктивного возраста, начиная с 18 до 49 лет, это как минимум раз в год женщина должна посещать. И тем более, что с 2024 года Министерством здравоохранения Российской Федерации запущена масштабная диспансеризация по оценке репродуктивного здоровья. И на территории нашей республики тоже с 2024 года начата диспансеризация по оценке репродуктивного здоровья, не только женского здоровья, но и мужского здоровья. В рамках этой диспансеризации у населения есть прекрасная возможность пройти обследование, которое может выявить проблемы, имеющиеся о состоянии женского здоровья и о состоянии мужского здоровья. Что очень важно, как раз-таки своевременно выявить все проблемы, которые имеются у женщин или у мужчин в плане репродуктивного здоровья. И мы ожидаем очень хорошие результаты от этой диспансеризации. Если есть проблемы по зачатию, по бесплодию, это все должно вовремя выявиться, своевременная диагностика позволит своевременное начало лечения. И, конечно, наша основная задача – это выявить проблемы по состоянию здоровья, которые мешают деторождению нашего населения. Да, вы затронули важный вопрос, что сейчас у каждого в рамках полиса обязательного медицинского страхования бесплатно можно пройти это обследование в любой поликлинике, не только по месту жительства, я так понимаю, и по месту проживания. Если даже не прикреплен, но рядом находится, может обратиться. А каждый год у него такое право появляется у мужчин и женщин? Или так же, как и у взрослых, диспансеризации раз в 3 года? Каждый год. Каждый год можно проходить, и правильно вы заметили, что это не только в поликлиниках, но и можно первый этап диспансеризации проходить и на фельдшерско-акушерских пунктах, где есть фельдшер, акушерка, они могут проводить диспансеризацию. Если вдруг в рамках этой диспансеризации по репродуктивному здоровью выявится какое-то состояние, которое угрожает здоровью, бесплодию, какой дальнейший алгоритм действий у пациента? Это зависит от нозологии заболевания, которое будет выявлено. И в зависимости от этого будет составлен план ведения обследования этого заболевания и направления на вышестоящие медицинские организации. Но чаще всего, если это бесплодие, это в отделение вспомогательных репродуктивных технологий направляются пациенты. И на сегодняшний день у нас укорочен путь пациента с бесплодием. Значит, в течение года мы должны полностью решить эти проблемы. Что касается еще медосмотра девочек, тоже вначале мы об этом сказали, многие боятся проводить медосмотр у своих несовершеннолетних детей по 2 причинам.
ладно, этический вопрос, да. Второй, если вдруг во время осмотра выясняется, что человек начал жить половой жизнью раньше, чем установленный законодательством срок. Действия гинеколога в данном случае какие? Действие гинеколога, значит, ну, во-первых, это должно быть обязательно добровольное информированное согласие представителя несовершеннолетнего. И цель врача при осмотре несовершеннолетней девочки — это провести профилактические мероприятия, выявить какую-то патологию. Если девочка живет половой жизнью, значит, провести с ней беседу санитарно-просветительского характера. Будут ли сообщения в правоохранительные органы? Значит, если будут выявлены факты нарушения половой неприкосновенности, да, наши врачи обязаны будут сообщить об этом соответствующей инстанции. Какие симптомы вот, в случае прохождения диспансеризации или осмотра у гинеколога должны насторожить женщину, чтобы не только она обращалась, но и тем не менее и гинеколог бы ей на ней акцентировал внимание? Имеете в виду симптомы заболевания, да, вот со стороны, да. Со стороны женского здоровья. Да. Значит, при наличии болей, при наличии выделений или нарушении менструального цикла, если женщина, допустим, уже больше года живет регулярной половой жизнью и не наступает беременность, это те моменты, при которых нужно обращаться за медицинской помощью или за консультацией специалиста. На инфекции, передающиеся половым путем, как часто нужно обследоваться? Ну, на инфекции, передающиеся половым путем, в принципе, у нас вот во время диспансеризации проводится весь спектр обследования. При первичном обращении в медицинскую организацию тоже проводится обследование на инфекции, передающиеся половым путем. Если женщина, допустим, замужем, у нее один половой партнер, в котором она уверена, этого достаточно. Но если у женщины были какие-то половые связи случайные, то, конечно, после этого необходимо обратиться за консультацией к специалисту и провериться на инфекции, передающиеся половым путем. Фельдшерско-акушерские пункты. Ну, для нашей республики, наверное, это один из основных подразделений больниц, где оказывается первичная доврачебная помощь. Как сейчас организована их работа? Насколько они отличаются от ФАПов, которые были 50-70 лет тому назад? Ну, на сегодняшний день, правильно, как вы заметили, у нас в нашем регионе это, наверное, самое большое количество ФАПов в фельдшерских пунктах сохранено в связи с нашими климатическими, территориальными особенностями. И на сегодняшний день, конечно же, произошли изменения в организации первичной медико-санитарной помощи. И на сегодняшний день от лечения, от диагностики мы должны переориентироваться именно на профилактику. То есть основная задача, в фельдшерских и акушерских пунктах у нас работают специалисты со средним специальным образованием, это фельдшера, это акушерки, и они полностью должны переформатироваться на профилактическую работу. Это всего населения, как взрослого, так и детского, и проводить работу по повышению у населения ответственного отношения к своему здоровью. Вопросы демографии, они становятся актуальными еще больше с годом из год, потому что все-таки мы понимаем, что волны еще, которые идут с времен Великой Отечественной войны, они так и будут идти, и поколение то будет снижаться в общей количестве популяции, то потом вырастать на фоне и мер, которые государство реализует, и за счет того, что растет общее количество населения, но все равно вот это волнообразное течение, падение и снижение имеет место быть. Вот сейчас как раз мы вступаем в ту фазу, когда количество женщин постепенно будет снижаться детородного возраста. Насколько наши женщины готовы заводить второго и третьего ребенка? Ну вот если говорить о демографии, в частности по рождаемости, вот в нашей республике как раз-таки вот уже последние 5 лет мы отмечаем увеличение числа роста
увеличение числа женщин репродуктивного возраста. Но, к сожалению, увеличение числа рождаемости мы пока не отмечаем. Конечно, вот эта разница, она снижается последние годы, сокращается снижение рождаемости, показателя рождаемости, но тем не менее того ожидания увеличения рождаемости с увеличением числа женщин репродуктивного возраста на сегодняшний день мы не получили. И при анализе вот этих вещей, значит, мы выяснили, что у нас на сегодняшний день рождаемость держится за счет наших третьих и более рождений. То есть в республике идет снижение числа первых родов. Вот создается проблема отложенного материнства. У нас и число молодых женщин репродуктивного возраста увеличивается, но тем не менее вот это наше молодое поколение, которые вступили в репродуктивный возраст, они не торопятся рожать. И у нас средний возраст женщин, которые рожают первого ребенка, постепенно отодвигается ближе к 30 годам. Если раньше у нас женщины рожали 20, 22, ну до 25 лет рожали, а сейчас этот возраст уже в среднем где-то 26-28 лет. И вот все, наверное, имеют знакомых 30-летнюю молодежь, которая не имеет семьи и еще не торопится заводить детей. Вот таких, к сожалению, вот такой молодежи у нас стало много. И возникает, создается проблема отложенного материнства, а мы все врачи понимаем, что биологический возраст не обманешь, рожать нужно первого ребенка до 30 лет. Ну, да, я вспоминаю курс акушерства и гинекологии, там всегда нам об этом говорят. Конечно. И в последующем у такой молодежи шансов уже родить, ну, первого ребенка, возможно, они родят, а вот второго, третьего потом ребенка уже рожать будет проблематично. И уже вот в последнее время у всех на устах вспомогательные репродуктивные технологии. И почему вот у нас наметилось число женщин, рост числа женщин, которые обращаются именно за вспомогательными репродуктивными технологиями, потому что у нас бесплодие увеличивается как у женского, так и мужского. Ну и здесь свой вклад скоро внесет еще и проблема отложенного материнства. А какие виды профилактики заболеваний сейчас доступны жителям нашего региона? Если говорить про женское здоровье, в первую очередь я бы хотела женщинам беречь свое женское здоровье с молодости. Значит, это профилактика ранних половых случайных контактов, это профилактика абортов. Первая беременность, она обязательно должна заканчиваться родами, а не абортами. Ну и последующие беременности желательно, чтобы они заканчивались родами. Мы все прекрасно понимаем, что аборты несут непоправимый вред на женское здоровье. И основными причинами бесплодия, как правило, являются это аборты и заболевания, передающиеся половым путем. Это основные причины. Ну и гормональный фактор, конечно, имеет место быть. А вот какие из этих методов зарекомендовали себя с положительной точки зрения профилактики? Профилактики — это, конечно, предупреждение заболеваний. Предупреждение, своевременное выявление и лечение. Вот если, допустим, ну вот я пара, да, мне там условно 22-23 года, девушке 20-21, вот мы решили завести ребенка. Год стараемся, ничего не получается. Второй год стараемся, ничего не получается. Что делаем? Идти на консультацию. Куда? Своему. Женщина, значит, должна обратиться в женскую консультацию, на консультацию к гинекологу. Ну, мужчина, значит, к урологу-андрологу. Но, к сожалению, на сегодняшний день у нас урологов, андрологов не так много, как гинекологов. И на сегодняшний день у нас практикуется, что все обследование начинается с женщины, а потом уже и обследование супруга потом подтягивается к женщине, направляет супруга на консультацию к урологу, андрологу. И вот что будет эта пара на протяжении периода проходить? Какие исследования? Вот если они хотят воспользоваться как раз технологией... Да, вот как раз-таки они попадут под диспансеризацию по оценке репродуктивного здоровья. Там весь минимум.
Значит, необходимый спектр исследования будет проведен на первом этапе и на втором. Первый этап в основном это ПЦР-исследование на инфекции, на онкоцитологию. На втором этапе там более углубленное обследование, ультразвуковая диагностика будет. У мужчин будет проведена спермограмма, тоже на инфекции, передающиеся половым путем обследование, консультация уролога-андролога. И при выявлении или подозрении, допустим, причин, соответственно, пара будет направлена на специализированное обследование в отделении вспомогательных репродуктивных технологий, где у нас врачи-репродуктологи будут проводить дальнейшее дообследование. Возможно, после определенного обследования и лечения эта пара может забеременеть. Ну, а если пара не забеременеет, тогда будут показания к процедуре экстракорпорального оплодотворения. Какие проблемы сейчас со здоровьем чаще всего встречаются уже у беременных девушек? У беременных женщин, значит, вообще надо сказать, что организм-то он один, и все проблемы, которые имелись до беременности, они как бы более остро встают в период беременности. Значит, это в основном соматические какие-то заболевания, если имеются у женщины. Поэтому вот когда пара беременеет, желательно бы вообще все свои проблемы организма решить до беременности. Ну а на практике у нас зачастую бывает, что в основном во время беременности уже акушеры-гинекологи в полном объеме обследуют эту беременную женщину и со стороны сердечно-сосудистой заболевания, и со стороны мочеполовой системы. Вот, учитывая то, что мы живем в таких холодных, суровых климатических условиях, у нашего населения очень много заболеваний почек, таких как хронический гломерулонефрит, пиелонефрит. И вот эти все заболевания, они могут осложнять течение беременности. Много у нас пороков сердца, как врожденных, так и приобретенных пороков сердца. И в последнее время наметилась тенденция увеличения сахарного диабета. И многие женщины имеют уже сахарный диабет до наступления беременности. А у многих вот эти нарушения обмена веществ возникают во время беременности. И у нас уже даже появился такой термин, как гестационный сахарный диабет. Вот насколько сейчас женщины часто рожают естественным путем, и они прибегают к процедуре кесарево сечения? Ну, в целом, если по республике говорить, этот показатель частоты операций кесарево сечения на сегодняшний день составляет 34%. Это достаточно высокий показатель. Вот, мы принимаем все меры, чтобы снизить эти показатели. На сегодняшний день во всех наших медицинских организациях, учреждениях родовспоможения проводится профилактика снижения частоты кесарево сечения. Значит, в наших 2 перинатальных центрах внедрены роды через естественные родовые пути, если даже у женщины было кесарево сечение в анамнезе. Но оно должно быть одно в анамнезе кесарево сечение, и оно в послеоперационном периоде без осложнений должно было протекать, и необходимо установить состоятельность швов на матке. Если рубец на матке состоятельный, других никаких показаний нет к операции кесарево сечения, при готовности родовых путей женщина может рожать через естественные родовые пути, если у нее в анамнезе было одно кесарево сечение. Ну а если там было у нее 2 и 3 кесарево сечения, конечно, там будет только кесарево сечение. И операции кесарево сечения проводятся у женщин по показаниям со стороны матери, если там какие-то сложные заболевания, декомпенсированные и так далее, при которых женщина не может тужиться или рожать, или какие-то показания со стороны плода. А вот как сохранить здоровье после родов? Есть ли какие-то специальные программы для женщин, профилактические, разъяснительные, чтобы они знали, каким образом поддерживать его?
Ну, как таковых специальных программ нет. Проводится санитарно-просветительская работа во всех женских консультациях, во всех наших учреждениях родовспоможения. В послеродовом периоде обязательно это начинается, ну, можно сказать, даже с первого дня после родов. Это вот женщина проводит беседы, женщина должна знать о гигиене послеродового периода. Вот все начинается с этого. И активизация женщины сразу с послеродового периода. Вот в середине прошлого века, значит, женщины после родов долго лежали. Сейчас такого нет. Идет ранняя активизация даже после операции кесарево сечения. Это все уже относится к этапам реабилитации послеродового. И, конечно же, реабилитация включает такие процессы, как лечение соматических заболеваний. И мы уже женщине репродуктивного возраста должны видеть женщину, которая в последующем к нам еще придет. Поэтому все проблемы, которые были вот во время этой беременности, мы должны максимально минимизировать, чтобы у нее в последующем таких проблем не было. И работа должна быть направлена в этом направлении. Уже на этапе послеродового периода в акушерском стационаре при выписке должны быть даны все рекомендации, а женская консультация их должна выполнять и корректировать в дальнейшем. Свежа еще в памяти дискуссия про аборты. Запретить, наоборот, разрешить, где их можно проводить, где нельзя проводить, психологическое консультирование до проведения аборта. Как сейчас обстоит дела с этим состоянием, абортом? Снизилось ли в республике, наоборот ли увеличилось? И каким образом он проводится? То есть на какие сроки, какой метод, и проходит ли психологическое консультирование? Ну, тема абортов очень актуальна на сегодняшний день. У нас в республике показатель абортов превышает показатель российский. Мы этим самым очень озадачены. Проводятся все мероприятия, которые необходимо проводить тогда, когда женщина обращается в медицинскую организацию за прерыванием беременности. Эта женщина теперь называется женщина в ситуации репродуктивного выбора. В данном случае врач-акушер-гинеколог проводит мотивационное анкетирование. Женщине предоставляется весь спектр, значит, государственной поддержки, ну, информация предоставляется о государственной поддержке семьям с детьми. Значит, с ней проводится психологическая работа, создана система медико-психологического консультирования в республике, обязательно работают психологи. Если в некоторых районах нет психологов, эту работу проводит врач-акушер-гинеколог. Или женщина направляется к психологу подведомственных Министерству труда или образования в тех районах, где они есть. Вот. Далее, значит, женщиной, кроме этого, значит, мы внедрили во всех наших медицинских организациях значит, речевые модули, как врач-акушер-гинеколог должен работать с пациенткой в ситуации репродуктивного выбора. Кроме этого, Министерством здравоохранения проводится работа с частными клиниками, хотя они нам не подчиняются, но мы провели несколько совещаний по профилактике абортов. Значит, частные клиники тоже сейчас проводят данную работу, внедряют мотивационное анкетирование, направляют женщин на консультирование. И, конечно же, вот как после родов, так и после абортов врачами должна проводиться санитарно-просветительская работа по контрацепции, чтобы женщина умела предохраняться, и у нее беременность должна быть только запланированная. Также мы изучаем причины прерывания беременности. Вот это интересно. Да. Да, какие причины? Причины вот на сегодняшний день 80% это социально-экономические проблемы в семье. Значит, у женщин нет постоянной работы, нет в данное время у нее жилья или ограниченные
квадратные метры. Хотели бы они улучшить, пока не время рожать, вот так мотивируют женщины. И мы изучили, вообще проанализировали портрет женщины, которая обращается за абортом. Вот как я говорила, что у нас рождаемость держится за счет третьих и последующих родов, да, но и, к сожалению, прерывание беременности у нас тоже практически 75% это женщины, у которых третья и более беременность. Поэтому у нас врачи раньше обращали внимание у женщин после первых родов, больше внимания уделяли по контрацепции. Сейчас задача перед нашими врачами стоит, чтобы они по контрацепции рассказывали и просвещали более активно у женщин более опытных, у которых вторые, третьи и последующие роды. С учетом того, что вы курируете вопросы охраны материнства и детства в том числе, какие планы у Министерства здравоохранения на ближайшие, может быть, 3-5 лет в части новых каких-то программ, внедрения новых методик диагностики, исследования, скрининга, возможно, расширить неонатальный скрининг? Ну, скрининговые программы у нас вот в области материнства и детства проводится еще дородовая, пренатальная дородовая диагностика нарушения развития плода проводится. Проводится расширенный неонатальный скрининг с 2023 года. Эти скрининги показали и доказали свою эффективность. И за счет этого наша республика хорошо снизила такие показатели, как младенческая смертность от врожденных пороков развития. И вот по расширенному неонатальному скринингу тоже у нас результаты неплохие. Своевременно выявляются заболевания с рождения. И со всей республики у нас биоматериал направляется в республиканскую больницу номер 1, медико-генетический центр, где полный спектр исследований по пренатальной диагностике проводится. И на 6 нозологий проводится по неонатальному скринингу. И новые на расширенный неонатальный скрининг наши специалисты направляют пока в референс-центр Томской генетики. Ну а с 2025 года планируется уже проводить у себя в республике эти исследования. Татьяна Юрьевна, вы гинеколог с большим стажем, очень много видели, знаете, работали руководителем в перинатальном центре. Вот если сравнить медицину 30-летней давности, гинекологию и сейчас, вот где мы достаточно сделали большой рывок, вот что поменялось, например, может быть, какой-то интересный случай вспомните, с которым, вот, например, сейчас мы уже не сталкиваемся в практике, потому что такого уже не бывает. Значит, если сравнивать даже последние 10 лет, у нас здравоохранение в республике очень сильно развивается. И если даже сравнивать последние десятилетия, у нас большие изменения произошли именно при оказании медицинской помощи женщинам в период беременности и родов. У нас выстроена трехуровневая система. Многие сейчас даже возмущаются, почему народы с районов должны беременные все ехать в город Якутск. Это сейчас очень часто задаваемый вопрос. Здесь я хочу пояснить, что это наши организационные технологии, что направляются не все беременные, а беременные только высокой группы риска. И я, как уже говорила, у нас сейчас беременных высокой группы риска очень много. И мы не можем себе позволить оставлять этих беременных высокой группы риска на роды, допустим, центральной районной больницы, потому что, конечно, такого перечня медицинской помощи, как на 3-м уровне в перинатальных центрах, в центральных районных больницах нету. И благодаря этим организационным технологиям нашей республике удалось максимально снизить показатель младенческой смертности. И в прошлом году мы снизили до исторического минимума этот показатель. По данным медицинских организаций это 3,2. И у нас этот показатель, он ниже, чем по Российской Федерации. Лет 10 назад мы о таких успехах даже мечтать не могли.
И всему этому, конечно, помогли наши организационные технологии, улучшение материально-технической базы. Это работа якорного перинатального центра Республиканской больницы номер 1. Проводится большая организационная методическая работа. Это введение нового перинатального центра в городе Якутске, тоже учреждение родовспоможения 3-го уровня. Это все позволило нам снизить эти показатели. И также основное преимущество именно нашей территории, я нигде не видела, чтобы перинатальный центр находился в структуре многопрофильной больницы, где есть и взрослая служба, и детская служба. Это уникальный центр, Республиканская больница номер 1. И это позволяет нам, женщинам, тяжелым женщинам, беременным, оказывать весь спектр услуг, не переводя женщину никуда. И то же самое, если рождается ребенок в тяжелом состоянии или с какими-либо врожденными пороками развития, весь спектр услуг, который необходим новорожденному ребенку, имеется в Республиканской больнице номер 1. Это наша уникальность. В других регионах или самостоятельные перинатальные центры, или они находятся в многопрофильных больницах взрослой службы, или, наоборот, только детской службы. И при оказании экстренной медицинской помощи, как правило, возникают проблемы. У нас таких проблем нет. В Республиканской больнице номер 1. Про интересные случаи? Про интересный случай. Я так резко вспомнить не могу. Может быть, сейчас тройни рождаются часто? Тройни у нас рождаются, да, ежегодно 1-2 случая. По-моему, позапрошлый год у нас были 3 случая тройни, и 2 из них естественным путем забеременели. Это, когда у нас многоплодная беременность, чаще всего мы говорим, что это вспомогательные репродуктивные технологии. Но у нас урожайный год был на многоплодную беременность, и в том числе на тройне, это был 2022 год. А бывают случаи, когда вы принимали роды, спустя 15-20 лет, приходит, показывает своего ребенка, помните, он был таким маленьким, а сейчас такой. Да, к нам пациенты наши приходят, приводят своих детей, и особенно это касается недоношенных детей, которые мы долго выхаживаем. У нас недоношенные дети, некоторые выхаживаются до 4-5 месяцев. В Республиканской больнице номер 1. И буквально недавно, на прошлой неделе, у нас в 2 перинатальных центрах были проведены дни, посвященные Дню недоношенных детей. Это как раз тот день, когда медицинское сообщество привлекает сообщество к данной проблеме. Это преждевременные роды и проблема недоношенных детей. На самом деле это очень большая медико-социальная проблема, не только медицинская, потому что эта семья испытывает большой стресс. Потом это социальные проблемы, потому что женщине нужно очень много времени отдавать, не только женщине, семье нужно отдавать этому ребенку. Социализация потом. Много времени, сил требует недоношенный ребенок. И мы очень радуемся, когда эти дети практически без каких-либо потерь выходят из этого состояния и становятся полноценными гражданами нашего общества. А если женщина попала в трудную жизненную ситуацию, куда можно обратиться? Значит, с женщинами в трудной жизненной ситуации у нас работают психологи. Психологи на сегодняшний день на территории города Якутска, они практически во всех медицинских организациях имеются. В медицинском центре города Якутска мы изначально открывали центр медико-психологической помощи. Работает очень хороший вовлеченный психолог. В последующем в РБ-1 появился психолог. И в новом перинатальном центре в Яркыбы сейчас тоже психолог имеется. И в акушерском стационаре психологи работают с женщинами уже на этапе беременности, еще до родов,
когда у женщины предполагаются там преждевременные роды, по показаниям со стороны матери или со стороны плода, допустим, там врожденный порог развития какой-то, или какие-то другие осложнения, и предполагаются или больной ребенок родится, или преждевременные роды. Вот с такими женщинами психологи у нас очень хорошо работают в акушерском стационаре и сопровождают уже после родов. И потом женщины уже к психологу обращаются и после выписки, и вот такие связи у нас остаются вот со психологами, и реанимация новорожденных очень хорошо у нас общается уже с выписанными пациентами, и отделение патологии недоношенных детей. Татьяна Юрьевна, время подходит нашей программы к концу. В завершении, может быть, пожелания нашим женщинам, девушкам. Я всем женщинам, девушкам хочу пожелать здоровья и акцентировать внимание на то, что очень много зависит в семье именно от женщины, от жены. Вот как она выстроит свою семейную жизнь, правильное питание, правильный образ жизни, правильный режим дня в семье. От этого зависит все настроение и здоровье семьи. Я всем желаю счастья и семейного счастья. Спасибо. Я благодарю вас за беседу. Хочу напомнить, что у нас в студии была заместитель министра здравоохранения Республики Саха-Якутия Татьяна Юрьевна Павлова, с которой мы говорили о развитии программ в области сбережения, сохранения здоровья детей, помощи при гинекологических заболеваниях. Очень много за последнее время сейчас в республике реализуется проектов в этом направлении. И я думаю, что те показатели, о которых сказала Татьяна Юрьевна, снижение младенческой смертности и положительный естественный прирост, говорят о том, что мы двигаемся в правильном направлении, но помогать должны каждый друг другу в любом случае тоже. С вами был Иван Луцкан в программе «Якутия в деталях», проект «Мой доктор». Смотрите нас по будням в 19:15. Мы рассказываем о том, чем живет здравоохранение Республики Саха-Якутия. Всего вам самого доброго и, конечно же, здоровья.